Всем большой привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Пациентка спрашивает, может ли быть кашель следствием патологии носа? Конечно, да. Постназальный синдром, который проявляется хроническим воспалением полости носа, искривлением перегородки носа, вазомоторным ринитом, аллергией в полости носа, в 50% случаев сопровождается кашлем. И пациенты ходят к пульмонологам, терапевтам, лечат нижние дыхательные пути, а проблема в носу и околоносовых пазух. Поэтому обязательно сходите к отоларингологу, сделайте компьютерную томографию пазух носа и эндоскопическое обследование, чтобы однозначно удостовериться, есть ли у вас патология в полости носа и околоносовых пазух или нет, и является ли это причина кашля.